Всем привет, меня зовут Максим, и в период коронавируса решил для вас поснимать. Это мое первое видео. Вот, до этого я никогда не снимал, не говорил на камеру. Вот, мы приобрели с женой данную квартиру. Вот, и хочу показать, что здесь уже было произведено вот, на данном этапе. Вот сейчас я стою в коридоре. Вот, это дверь входная. За ней железная дверь. Вот. А здесь у нас ящик, шкаф под одежду, под какую-то, и по всему верху идут вот такие вот антресоли, которые я планирую демонтировать. И вот эта вот труба, вот это у нас идет на змеевик. То есть она идет вот по всей стене. Заходит в туалет, из туалета переходит вот сюда вот в ванну. Здесь вот змеевик. Вот. Налево у нас большая комната. Вот. Я здесь уже снял часть напольных покрытий. Плинтуса деревянная оторвал. Вот такое было сверху напольное покрытие. Вот здесь вот было две двери, вот, которые были просто зашиты фанерой. Вот. Такой проем планирую его заделать вот, блоками. Стены будут шпаклеваться. Вот. Потолок, наверное, будет натяжной, скорее всего. Вот такой балкон. Балкон мне нравится, большой, вот. Широкий. И балкон лоджия. Вот. Здесь планирую сделать панорамные окна, вот, чтобы было больше света. Чем сейчас заниматься? Сейчас временно безработный, вот решил поснимать для вас видео. Здесь у нас будет детская, тоже демонтированы плинтуса, сняли обои со стенки. Вот. Окна везде пластиковые, это плюс поменены предыдущими шлицами. Вот, трубу оставлю, просто покрасить. Общая площадь квартиры 57 квадратов. Вот, полы вот скрипят. Можете услышать. Либо просаморезить, прокрутить. Еще не решил. Либо снимать и делать стяжку на керамзит. Еще не знаю, думаю над этим вопросом, так как это будет недешево. Вот здесь у нас будет спальня наша с женой. Такая вот спальня. Небольшая. Сколько тут? Квадратов 8, наверное. Вот тоже здесь убрал деревянный плинтус. Часть напольного покрытия. Коридор будет весь такой в красных тонах. Ну, старый ремонт. Кухня тоже квадратов 7, наверное. Тоже деревянный плинтус шел. Фартук. Потолок вот такой еще остался. Но я буду его разбирать. Вот, и разберу, когда балкон установит, сделаю потолок из этого материала на балконе. Постараюсь ставить видео, то есть фотографии, то, что было, то, что вот сейчас вот после частичного демонтажа. Здесь вот был тоже шкаф вот такой же, я его вчера демонтировал. Вот. Здесь, конечно, планирую
чуть-чуть вот этот вот проход. Здесь примерно вот так вот зашить. Вот, и проход сместить немного вот сюда. Вот, чтобы из коридора не сразу попадать в кухню. Вот, немножко отодвинуть здесь. Вот. Здесь планирую тоже вот санузел. Санузел у нас здесь странный. Кассетный. То есть, если можно наблюдать, то есть высота потолков какая вот здесь, то есть по всей квартире. Вот. И какая высота потолков вот здесь. То есть здесь потолки намного ниже. То есть я вот могу просто рукой достать. Вот. Здесь очень низко. Места маловато. Вот такая вот ванна. Плиточка. И вот здесь я не дотягиваюсь до потолка. Вот. Здесь очень высоковато. То есть потолок в ванной комнате, как вот здесь вот до антресоли примерно. Такой вот. Здесь туалет. Планирую тоже разобрать, снести вот эту стену и сдвинуть. То есть санузел увеличить вот на вот это вот расстояние. Если здесь вот так вот стенка пойдет. Так вот. Здесь тоже проем очень узкий. Могу решать. То есть может часть вот этой стены придется убрать. Метров 10, наверное. Сегодня буду заниматься демонтажом дверных проемов старых и вот этого ящика встроенного. Вот. Как-то так. Вот здесь тумба сделана была. Прихожей. Здесь большой тоже дверной проем. Здесь две распашные двери были. Вот как на противоположной стене. Здесь тоже я планирую вот эту часть так вот зашить. Вот. Ставить как бы одну дверь. А это зашить вот здесь. Здесь можно будет какое-то сделать место для хранения, и здесь также. То есть, если здесь увеличится, здесь тоже будет какая-то система встроенных шкафов. Вот, возможно, из гипсокартона и то есть, направляющий профиль сделать, обшить гипсокартоном. Также вот здесь часть кухни, она увеличится. Вот, будет тоже дополнительно место хранения в кухне. Раздумий много, планов много. Вот. Насчет стиральной машины не знаю. Посмотрим после демонтажа. Либо ее в ванной оставим, под раковиной сделаем, либо все-таки разместим в части кухни. Здесь вот сделан такой шкаф, где у нас тут счетчики располагаются. Горячую воду. И вот он, этот заменевик. Вот эта часть кассетного, так сказать, ванны туалета, она сделана из такой вот тоненькой плиты. Вот. И там вот пространство еще, вот потолок, который идет, плита, которая идет по всей квартире. То есть вот она. Плитка туалета и ванной. Основной потолок. Будем расшивать, увеличивать пространство. Сразу прошу строго меня не судить. Я не блогер, то есть не снимал никогда видео. Вот. И не
строитель. То есть большую часть работ попытаюсь, конечно, своими силами сделать. Ну, будем смотреть, что из этого получится. Вот, мусора уже много накопилось, всякого. Нужно выносить будет. Линолеум старый. То есть фронт работы очень большой здесь. Вот эту антресоль, возможно, я оставлю. Подкрасить, шлифануть. Чем-то закрыть фасадами, которые будут кухня. И вот, наверное, неплохо смотреться. В общем, будем думать еще, что тут сделать. Вот эту батарею, которая идет вдоль стены, я считаю, она тут неудобна. Если даже вот здесь вот будет стол, то есть батарея будет мешать. Планируем эту батарею либо на эту стену сделать. Вертикальные такие есть батареи. Вот, либо использовать вот эту часть стены. В общем, будем думать. Такая вот квартира. Квартира, напоминаю, 57 квадратов, трехкомнатная. Дом постройки 81 года. Кирпичный. А полы скрипят, не знаю, полы. Хочу поменять, чтобы на долгие годы делать стяжку, чтобы в дальнейшем использовать любой вид напольного покрытия. Ну вот, друзья, такой мини-обзор. Строительства. Подписывайтесь, смотрите, наблюдайте, что будет происходить, какие изменения будут сделаны в этой квартире. Я постараюсь для вас снимать, выкладывать видео, вот насколько это возможно, так как с условиями видеомонтажа тоже не работал. Будем думать, как сделать экономно, своими силами, и чтобы это смотрелось достойно, было на уровне. Всем спасибо, всем пока, до новых встреч.